Всем привет, друзья! Сейчас вам расскажу историю. Короче, на «Газели» ездил уже месяца 3 и думал, что же у меня стучит, когда едешь на «Газели» и вот так вот полицейские проезжаешь или какие-то кочки, где-то что-то сверху стучит. Я все время думал, что это спойлер. Спойлер долбит об платформу грузовую и стучит. Я уже спойлеры снимал и двигал. И что с ним только не делал, нифига, ничего не меняется. Вчера, чисто случайно, на загрузке, стоял такой, бездельничал, меня грузили. Думаю, блин, ну что же может стучать? И даже не ума. Сейчас я вам покажу, что же у меня стучало. Короче, у меня тут немножко грязно, не обращайте внимания. Вот что у меня стучало. Вот так это происходило. Короче, саморезы выкрутились, и я даже не ума не увидел, что они выкрутились. И весь вверх, получается, тут-то уже держится, вот тут на двух, а вот там вверх уже открутился. И вот она у меня вот так стучит. И я так месяца 3 ездил, мучился, думал, да что мне там по башке долбит? Короче, надо решить этот вопрос. Сейчас буду решать. Итак, проблема решена. Больше мне этот стук докучать не будет. Он, конечно, болтается вот здесь на середине, потому что тут стойки нету. И он тут не прикручен. Только вот тут. Ну и снизу там еще накрутил. Закрутил обычными саморезами железными по металлу, потому что кровельных не оказалось. Вот такая история. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Всем добра.